Переводится. Там почти 23 тысячи подписчиков. И с возрастом приходит какое-то душевное спокойствие, равновесие. Мы недавно беседовали про вскрытие после смерти. Удачливый, да. Но вот как раз-таки это та детская, наверное, может быть, мечта. Исямисис и Ферда Хаберлер. Добрый день, дорогие друзья! Сегодня в проекте «Миллиард татар. Места силы татарской молодежи» я, Адель Ахмедзянов, Бумин Булам Исямисис. А если серьезно, сегодня вы узнаете про мои места силы. Да, это лес на Дубравный, по-другому экопарк Дубрава, Именлек на татарском. Почему это мое место силы, да? Сегодня такое скоротечное время, когда кому-то что-то нужно прямо сейчас, прямо здесь, в эту же секунду. Для меня лично важно как-то оградиться от этой суеты, от городской суеты. Ты сама прекрасно знаешь, что журналистика связана с суетой, с кипишем в какой-то степени. Иногда журналистика сама создает эту суету. Вот для меня как раз-таки нужно отдохнуть от всего этого. И я прихожу сюда, ну, минимум раз в 2 недели. Как я оказался в мире журналистики? Мне было 15 лет, я учился на 10 классе в селе Усали Мамадышского района. Я помню, когда еще был маленький, мне было лет 7, я смотрел ТНВ, видел, как там сидит тетка или дядька какой-то и ведет новости. Мне это все нравилось, я брал в руки там расческу или дезодорант и там пытался Исямисис и Ферда Хаберлер. 1 апрельден башлап Татарстанда эшмәкәрләргә ярдәм итү буенча адаптация технологияләре онлайн программасы гамәлдә. Аның максаты кече һәм урта бизнес вәкилләренә кризис шартларына яраклашырга булышу. И когда мне было 15, стукнуло 15, я подумал, а почему не начать сейчас? Да, никогда не поздно, никогда не рано, как говорится. В интернете нашел сайт местного СМИ, назывался Нукрадулканара, позвонил им, мне сказали, да, приходите, мы попробуем вас записать. Я пришел, сказал, возьмите меня вести новости. У меня тогда еще голос был такой. Я там вел утренние передачи с 7 до 9, потом дневные. Короче, целый день я сидел на радио и о чем-то болтал. Сдал ЕГЭ, поступил на юрфак. КФУ, да. И работаешь в журналистике. И работаю в этой сфере. Почему? Ну вот как раз-таки это та детская, наверное, может быть, мечта Исямисис и Ферда Хаберлер. В 2019 году оказался на радио Татарстана, это государственная телерадиокомпания ГТРК Татарстан. Пришел также, сказал, я хочу у вас работать. Мне сказали, дерзай. У меня как-то двери всегда открываются, я не знаю почему. Я говорю, ну, мне сказали, добро пожаловать. Возможно, удачливый, да. Я вообще люблю движуху с детства, то есть я не могу сидеть на одном месте долго. Мне нужно постоянное развитие, постоянное движение, саморазвитием заниматься. И я понял, что именно там, в ГТРК, я получил все, что мне тогда оказалось необходимым. Понял, что нужно двигаться и расти дальше, и уволился. То есть я не договаривался, куда, где буду работать дальше. Просто ушел в неизвестность, в поле. Вот. Собственно, здесь мы сейчас и находимся. Здесь мы сейчас и находимся, да. Место встречи изменить нельзя. Но по воле судьбы я оказался в Татаринформе. В ноябре 2020 года пришел туда, также сказал, я хочу у вас работать. Меня взяли. У меня свой проект, Джон Исяплесляшу называется, посвященный переписи населения, который будет в этом году. Мы там встречаемся с нашими соотечественниками. Но это отличное место, чтобы успокоиться, прелаксировать, привести мысли в порядок. Иногда у меня здесь зарождаются какие-то новые идеи для новых проектов. Вот как раз-таки именно здесь, я помню, как-то весной, в мае, я пришел сюда, также отдохнуть, успокоиться, привести чувства, мысли в порядок. И у меня зародилась идея завести свой ТикТок. Ну как свой? Я там публикую видео, которые касаются татарского народа, нашей религии, какие-то там интересные моменты, нашей эстрады. И сколько там подписчиков? Там почти 23 тысячи подписчиков. Вау!
Мин Ләйсир апагыз һәм бу әйдә әйләнешик тапшыруы бүгенге безнең кияүләр Рәкип, Мөнир һәм Габделхак. Алар Тәскирәнең йөрәге өчен көрәшәчәк. Тәскирә яшен әйтеп тормады. Сөт эчәргә бик нык яратам ди ул. Иртә белән торуга ук 6-7 бетон сөт эчеп куймаса, кәефе булмый икән аның. Үзенең табигый фигурасы белән һичшиксез һәм бик каты горурлана кыз. У высотного здания, да, как оно называется, КФУ. Почему Да. мы здесь? Почему это твое место силы? Почему мы здесь? Потому что это то место, где... Извини, я тебя перебью, потому что ты журналист, но учишься на юрфаке. Да. Это главное здание КФУ на Кремлевской. Здесь я отучился 5 лет. Сейчас буду учиться еще 1 год, последний, надеюсь. Это даже, знаешь, это даже не место силы, это место вдохновения, что ли, тоже. Сейчас «Родийный путь» продолжается на радио Тертип, на татарском Тертип радиосы, переводится с татарского на русский как «порядок». Я веду там новости, и знаешь, эти новости, они отличаются от других новостей, которые выпускаются на других же? радиостанциях. Там только на радио Тертип только хорошие новости. То есть там нет трагедий. Исключительно хорошие новости. Россиядә пенсионерларга бер тапкыр түләү өчен 454 миллиард сум акча булып биреләчәк. Россия президенты Владимир Путин йөкләмәсе белән гражданнар сентябрь аенда 10 мең сум акча ала башлаячак. Помимо всего вышесказанного, я еще занимаюсь татарским тиктоком, озвучиваю там видосики, озвучиваю программу «Давай поженимся», которая всем известна, «Поле чудес», мужское, женское, и сейчас мы, наверное, покажем, как все это происходит. Бүген безнең тапшыруда Рөкыя, исәнмесез, бәхетем рәхимит? Исәнмесез, бу мин булам инде. Рөкыя, менә сез шундый матур инде, матур итеп киенеп тә килгәнсез инде. Мен әйтегез әле, сезгә нинди ир кирәксең, сез нинди ир эзлисез, сезгә кемне табабыз? Беләсезме, миңа шундый теге көчле егет кирәк инде, баһадир да булсын, акчадан күп эшләсен инде. Мин үзем акча бик яратам, ирләрне инде особенно яратам. Инде. Сейчас мы находимся рядом с республиканским агентством Татмедиа, акционерное общество Татмедиа. Не ошибусь, если скажу, что это центр татарской культуры, вообще центр татарского мира. И здесь я, как я уже говорил, я работаю в Татар-информе на радио Тертип, и еще в интернете пишу статьи на религиозную тематику. Беседуем мы с хазратами не про то, как правильно читать намаз, как давать садаку. Недавно у нас была беседа зимой, весной, если не ошибаюсь, про религию, про ислам и интимные отношения между мужчиной и женщиной, про что можно, что нельзя, что запрещено, как можно. Очень интересное интервью, на мой взгляд, показалось. Мы недавно беседовали про вскрытие после смерти, потому что по шариату в оригинальном виде это грех, но мы живем в таком государстве, это не религиозное государство. Про нетрадиционные отношения. Ну да, на сегодняшний день такое есть. По шариату это запрещается. И вообще, мне кажется, это личное дело каждого, потому что отвечать будет каждый самостоятельно. Ну, Хазрат ответил, что это, естественно, запрещается, и лучше потерпеть в этой жизни и быть одному, если человек не может, допустим, любить женщину. И он сказал, что лучше потерпеть и быть одному, и потом насладиться плодами рая, если можно так сказать. Я ничего против людей с нетрадиционной сексуальной ориентацией не имею. Они такие же люди, как и мы, такие же единицы социума, как и мы, как и другие люди. Это личное дело, личный выбор каждого, и кто с кем спит, извиняюсь, да, кто с кем строит отношения, возможно, семью.